такой вид мошенничества по покупке каких-либо предметов, вещей через интернет-сайты. Не хочется сказать, что интернет-сайты – это плохо, но есть моменты. Ранее у нас был интернет-сайт «Сланда», а сейчас он перешел, ОЛХ, называется Но почему-то обратили внимание мы, что с переходом на вот этот сайт OLX начались проблемы какого рода, то есть на нем регистрируются люди, предлагают какие-либо предметы, а после того, когда с ним потенциальный покупатель вступает в контакт и приобретает какую-то вещь, он или не получает эту вещь, перевел деньги или же получает ее ненадлежащего качества или ненадлежащего вида. Во-первых, это сразу идет заявление, регистрация и потом идет, открывается криминальное проважение. Уже в ходе криминального проважения мы начинаем проводить проверку таких фактов. Один из последних примеров, если я вам приведу, приобретение лицом, проживающим в городе Кравом Роге, через сайт Шубы приобретая шубу, указывалось, ну, она не получила этот товар, перевела деньги на счет, который был ей прислан смс переведя деньги, она не получила свой товар. А по всем данным, как бы указывалось, что человек, который продает, он находится в городе Чернигове. Понимаете, Здесь уже сложности в том, что, во-первых, расстояние, а во-вторых, не факт, что это все-таки было лицо в Чернигове.